Здравствуйте, меня зовут Качан Инна Сергеевна, мне 25 лет. Я актриса Запорожского академического театра юного зрителя. Расскажи, пожалуйста, какие роли ты играешь? Я играю в сказках, в дюймовочке я играю ласточку, в трех поросятах я играю зайца, в тереме я играю зайку, в кошкином доме я играю сороку, пою, танцую в балете, в театре. Вообще стать актрисой – это была моя большая детская мечта. В младших классах, когда учительница нам раздала фломастеры и лист бумаги, она сказала нарисовать ладошку и написать, кто кем хочет стать. Я написала, что хочу стать актрисой. После того шли годы, я хотела стать юристом, врачом, учителем, экономистом, но все-таки сцена меня манила. И когда стал вопрос о выборе моей будущей профессии, а так как родители сказали, что я больше ничего другого не умею делать, кроме как поступать на сцене, я стала, я поступила в Запорожский национальный университет. И Потом, впоследствии, я поняла, что, будучи актрисой, я могу быть кем угодно. Врачом, учителем и даже феечкой. Поэтому вот так вот. Как ты себя оцениваешь в плане исполнения детской мечты? Она исполнилась? Конечно. Здорово, когда сбываются детские мечты. Может, пора новую мечту? Да, поэтому Давай я здесь. сейчас. Давай сейчас произнеси. Я хочу играть, сниматься в фильмах. Каких, давай уточним? Мне очень интересны такие жанры, как драма, психологические триллеры. У меня нет желания сыграть какого-то конкретного персонажа или историческую личность, там будь то принцесса Диана, Джульетта, Элизабет Беннетт. Я хочу этого персонажа создать сама воплотить его в реальность отдать ему свой голос свою фактуру свои все то что у меня есть внутри давай Ин кто это будет конкретно хочу это должна быть лирическая социальная героиня которая преодолевает все свои препятствия жизненные свои проблемы и не останавливается и двигается вперед. И что у нее в финале? Чем заканчивается фильм? Ну, она выходит замуж. Она выходит замуж. Или... Она, э, она выходит замуж. Она добивает, добивается всего того, э, чего должна добиться молодая современная женщина в нашем мире. Это очень расплывчато. Ну, э, женщина, э, она должна... Все, что она планирует э, получить образование, профессию, э, все то, к чему она стремится, она должна это э, обязательно выполнить. Представляешь себе а такой фильм? Может быть. ну сначала мы покажем как героиня получала профессию Нет, потом мы я... покажем как да, она я достигала там не знаю там социального какого-то статуса потом мы покажем как она искала мужа это будет у нас сколько там 40 серий или, не знаю или ложимся в 4 mm -hmm. понимаешь я хочу конкретики mm -hmm самое такое то, что ближе тебе. Вот что у нее было на старте и что было в финале по одной из линий развития судьбы женщины для mm -hmm. тебя. Вот что больше важно. Героиня. Uh... Какую героиню? Социальную. Что она будет преодолевать? Кем она станет или что с ней произойдет? Uh, возможно, она uh, будет той uh, женщиной, у которой uh скажем так, за спиной нет ничего, ни поддержки, э, возможно, даже нет э, финансово. Ну, знаете, такая вот история Золушки, uh -huh. даже, скажем uh -huh. так. Uh -huh. И э, она вовремя берет себя в руки uh -huh. и начинает э, добиваться своих целей. Цели могут быть разные. Это может быть, э, э, не знаю, стать известным дизайнером, всеукраинским или всемирно известным. Либо же это может быть там, известный пластический хирург, или вообще известный хороший доктор, врач. Она достигает этой цели, а личная? А вот тут надо как-то выбрать, подумать, определиться. И, возможно, даже в этом будет какой-то конфликт. Хорошо, спасибо тебе большое. Спасибо вам большое.